Здравствуйте, дорогие друзья! Любители и почитатели нашей доброй, теплой, домашней и уютной телепередачи «Встречи у камина». В канун ее 5-летия мы встречаем не только этот маленький, хороший, добрый юбилей, но и вместе с моим ведущим, очень желанным гостем на телеканале «Евразия» Димой по фамилии Кот мы вместе с вами отмечаем посленовогодние праздники. Правильно? Дима, ты помнишь, что мы на предыдущих передачах пообещали, да. Потому что ты пригласил и подарил мне выступление Надежды Бабкиной. Совершенно с верно. Ее личным участием. Конечно. Ну, а я не могла тебя не отблагодарить. Ура! И если ты подарил мне Надежду Бабкину, учитывая мой возраст, любовь к бусам, к бижутерии, к песням и пляскам. Вы сами попросили. Ну тогда, ты понимаешь, я не могла не пригласить для тебя, ну ты даже не представляешь кого. Вот отгадай с 3 раз. Опаздывает редко. Шамана. Нет, опаздывает редко, дарит всем конфетки. Да это начальник. Да ты что? Начальник опаздывает редко, дарит всем конфетки. Это же Филипп Бедросович Киркоров! Бесполезно, нужно мгновение в толпе. Ты как Атлантида исчезла, но я не забыл о тебе. Атлантида, Атлантида. Раскрыто синий над людьми, и было всем не до нашей любви. И в океане раскрытых зонтов ты исчезла из вида. Путь проклят город с огромной толпой, что разлучил так жестоко с тобой. А ты, если веришь в любовь, отзовись, Атлантида. Зову я тебя, окликаю, а в сердце все пуще туман. Город шумит, не смолкая, как будто он впрямь океан. Атлантида, Атлантида. Раскрыто синий над людьми, и было всем не до нашей любви. И в океане раскрытых зонтов ты исчезла из вида. Путь проклят город
Филипп Бедросович, я благодарю вас от всего сердца за такое искреннее выступление, за такой шедевральный подарок. И я не могу присвоить его только себе. И я с удовольствием дарю этот подарок всем женщинам, девочкам, девушкам на нашей планете Земля.